Давай. С нами Ярик и Сеня. Всем привет, с нами Ярик и Сеня. Всем привет, И с нами Ярик и Сеня. И у нас сегодня крутой мотоцикл. И у нас крутой мотоцикл. Да хватит она повторять, Сеня. Садись на него. Давай попробуем на нем покататься. Как он интересно работает. Что это такое? Офигеть! Что он делает? Такое прикольно. Он еще едет. Прикольно. И назад даже может ехать. Тут у него есть маленький багажничек. Сейчас его откроем. Сеня! Сейчас мы его откроем. Что там у нас? Да Сеня! Скажи, прикольный мотоцикл. Прикольный мотоцикл. Всем пока, с вами был Ярик и Сеня. Пока. Пока Ярик и Сеня. Ставьте лайки, подпишитесь на канал.